Почему кот храпит? Когда владельцы слышат, что котик во сне дырчит как маленький трактор, возникает вопрос, это норма или нет? В основном храп – это нормальное явление для котов с приплюснутой мордочкой, как британцы, шотландцы или персы, или когда кошка спит в странной позе. Часто храпят также пожилые коты и котики с лишним весом. Но если кошка вдруг начала храпеть или храп стал громче, у нее появились выделения из носика, глазок или кашель, стоит показать питомца ветеринару, ведь это может указывать на серьезные проблемы с дыхательными путями.